Всем привет, друзья! Давно не выкладывал видосики. Сегодня в ремонте у нас Asus ROG Phone 5s с такой неисправностью, как нет звука. В данном аппарате у нас такая вот интересная плата. Состоит она из двух частей. Как бы ни старались инженеры, все равно недостаточное охлаждение и через время отваливается провод. А вот, конечно, чтобы добраться до процессора, нужно спилить лишние защитные элементы вокруг него, не повредив компоненты, контроллеры питания и прочие элементы на плате. Это нужно в первую очередь для того, чтобы спокойно очистить смолу вокруг процессора, так как ее тут тоже достаточно много и она практически везде. Рядом находится контроллер питания, тоже весь в смоле, в общем память тоже. Для чего, собственно, нужно пилить эти защитные экранчики? Это чтобы избежать лишнего нагрева, ну и, собственно, чтобы нормально залезть под процессор, не повредив ни маску на плате, ни маску на самом процессоре. Также, чтобы его не гнуть сильно, потому что внутри керамический кристалл, от перегиба он лопнет достаточно легко. Для таких больших процессоров это есть, собственно, проблема, поэтому тут требуется опыт и как бы достаточно сила, чтобы не перегнуть, но тем не менее не передержать температуру тоже. Когда процессор снимается правильно, практически вся смола остается на процессоре. Небольшие островки остаются, конечно, на плате, но в целом на процессоре, на памяти все остается в микросхемах. Плюс-минус так выглядит зачищенное посадочное место под процессор. Тут я уже почистил оперативную память, также перешел на процессор. Это достаточно долгая процедура. В общем, сначала прошла оплеточка и потом уже химия. Ну и, собственно, покажу кусочек процессора бола, нанесение пасты и все остальное. Те, кто обратил внимание, все-таки этот процессор больше по отношению даже с тем же Poco X3 Pro, и, наверное, он тоньше. Особенно нравится момент, когда пасочки превращаются в шарики. Далее, собственно, установка процессора. Комментировать особо не буду, наслаждайтесь процессом, пока я работаю. Ну и, собственно, результат в конце видео. Спасибо, кто смотрел. Всем спасибо. Пока-пока.